Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы приготовим чудесное лекарственное средство на основе ягоды калины. Это вкусное лекарство поможет избавиться от кашля. Обязательно приготовьте себе такое. Смотрите рецепт дальше. Птички калину не доели, оставили нам на рецептик. Мы будем лечиться этой чудесной ягодой. Вот она такая яркая, красивая. На улице снег, а она красуется. Такая вот привлекательная. Пригодится нам. Вот смотрите, какая красивая ягода здесь осталась. Ягода для здоровья. Поэтому обязательно используйте эти ягодки и вы для лечения, для профилактики, для насыщения организма витаминами зимой. Смотрите наш рецепт дальше. Свежие ягоды калины хорошо перебрали и помыли. Затем высушили на полотенце бумажном. Ягоды подготовлены. Для нашего средства от кашля понадобится калина и мед. Берем в пропорциях 1 к 1. Калину перетираем или разминаем. Добавляем к ягодам калины мед и хорошо перемешиваем. Лекарство готово. Вот смотрите, мед практически сразу растворился. Но лучше и эффективнее это лекарство будет, если постоит в течение нескольких дней или даже недели при комнатной температуре. Принимать каждый день перед едой по чайной ложке. Вот такую ложечку сразу скушали перед едой. Это будет очень полезно и поможет избавиться от кашля. Перед применением этого лекарства, этого натурального, полезного, чудесного лекарства, обязательно проконсультируйтесь с врачом, если вы уверены, что оно вам не навредит, потому что может быть аллергия, допустим, на мед. Или просто попробуйте ложечку одну и прочувствуйте на себе в течение дня, как вы себя будете чувствовать. На этом, друзья, заканчиваем с вами. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Мы ждем вас в следующих видео. Будьте здоровы, не кашляйте и вообще не болейте. Пока-пока! Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, нажав на красную кнопку под видео «Подписаться». И не забывайте нажать на колокольчик, чтобы быть в курсе всех наших новых видео. До скорого!